咱们，咱咱先一张。 Пам! Пам! Не спішіть тут і вісімки. То та, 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 та там. Ну, у Валторн у нас зараз не, не повна група, тому вони не додали доброго звуку. Але ви все одно повинні грати свій темп, е який, який у нас ми зробили для літину. Ударники. Недостатний удар у нас в другому такті чотирьох четвертей. Це, це до восьмої цифри, чотири такти. Ми якось дуже робко це розумієте граємо. Я просив вас розумієте, тут э, тімпа, э, э, тарілка. Покажіть, будь ласка, які ви маєте колотушку. Я просив вас взяти колотушку великого барабану. Так. І тим розумію. Я про ударте, будь ласка, мені. Не там не ударяти, а вдаряти, розумієте, там, де кріпиться тарілка. Дайте, будь ласка. О, дайте мені оцей звук. Оцей звук дайте. І вдарите як можна сильніше у тому місці. Будь ласка. Ото більше відповідає. Розумієте? А якщо буде ще більш м'яка колотушка, то буде розуміти зовсім інший звук. Зовсім не зовсім чисто. Вітаю. Сьогодні з нами викладачі музичної академії імені Сергія Прокоф'єва. Це професор, народний артист України Тарас Микитка, професор, заслужений діяч мистецтв України Олександр Рудянський, а також заслужений артист України Анатолій Воронін. А зараз, оскільки я тільки вивчаю українську мову, дозвольте мені продовжити розмову російською. Собрались мы по случаю приближения славной даты, 200-летия со дня рождения великого сына Украины, поэта, прозаика, художника, философа Тараса Григорьевича Шевченко. И наши гости довольно оригинально откликнулись на это юбилейное событие. Композитор Александр Николаевич Шудянский написал оперу «Шлях Тараса», Большой коллектив студентов музыкальной академии под руководством Тараса Остаповича Микитки интенсивно работает над ней. Объявлен день премьеры в Донецком театре оперы. Подбираются костюмы, декорации. Словом, работа кипит. И первый вопрос к композитору. Александр Николаевич, как вы решили все-таки на такой рискованный шаг написать оперу? Ну, во-первых, я хочу сказать, что это не рискованный шаг в моем творчестве театральное искусство занимает большое место. У меня написано три балета, один из них как раз поставлен в нашем Донецком оперном театре. И дирижировал Тарас Остапович Микитко. Так что, вот, кроме того, у меня есть мюзикл. И вот это опера, которая, так сказать, то есть тяга к театральному искусству у меня была всегда. И я просто э, нашел тему, ну, точнее, даже подсказал мне эту тему э, мой коллега по работе, тогда Донецкая консерватория, э, Ивко Валерий Никитович. Он просто предложил, говорит, а ты подумай вот над такой темой. И я, откровенно говоря, загорелся, загорелся. Стал искать литературу, и я много нашел книг, кроме того, что я прочитал потом Кабзаря, конечно, еще вот весь. И у меня созрела мысль написать эту оперу, хотя я знал, что есть уже, существует такая опера Шевченко. Написал ее... Э известный украинский композитор Георгий Майборода. Но эта опера, к сожалению, как-то не шла. Я вот ни разу не слышал ее в оперном театре. Я только взял клавир, познакомился с ней, увидел, в каком направлении эта опера написана. Я решил идти от другого. Дело в том, что мало кто может... Все знают Шевченко очень хорошо, но мало кто знает о его, можно сказать, Драматической и трагической судьбе. Ну, сами судите, 24 года выкуплен из крепостничества, окончил Петербургскую академию художества, а в конце жизни и стал академиком этой э, академии. Затем 10 лет находился в солдатской шинели, как говорится. 10 лет. И где? Это в диких степях. Казахстана, в то время, это в 19 веке, там вообще ничего не было. На тысячи километров можно идти, не встретишь ни одного дома, ни, <свят> ни одного городка какого-нибудь. Вот. И вот в таких условиях 10 лет, представьте, из непродолжительной жизни 47 лет, 10 лет, значит до 24 было крепостным, 10 лет в солдатах. Без права. Бесатый малюс. Конечно, без права, да. И вот представьте, сколько такой гениальный человек от природы. Я хочу сказать, что он закончил Петербургскую академию, и он учился в Петербурге, где э, встречался с выдающимися людьми просто. У него знакомый, конечно, друг, самый лучший друг был Гулак Артемовский. Они всю жизнь продолжали дружить. Он встречался там и с Мусорским, и с Дорогомышским, и с поэтами, и с писателями. Он был, в общем, завсегда, так сказать, многих таких культурных мероприятий. И вот представьте, что человека на 10 лет погружают в какую-то, ну, не знаю, как это назвать даже, Казарма. казарма. Казарма, солдатская казарма, где он, так сказать, э, находится 10 лет. В этой ну, давайте казарме. об опере. Это драматический. И вот mm -hmm. я решил, что мне вот это дороже будет в опере, показать его драматическую судьбу. И поэтому я построил оперу так, что в первом действии, действие происходит на Украине, Подождите, а с кем вы работали над либретто? А, это тоже очень важный вопрос. Когда я значит, решил писать опру, действительно, что нужно было все-таки либретто иметь какое-то, чтобы писать. Вот. Я обратился к нашим видным поэтам донецким. Ну, отказались люди, потому что, ну, мало ли причин каких можно найти. Отказались. Так как я был знаком э, с Виталием Ивановичем Юречко, который работал здесь на телестудии, был главным редактором художественного вещания, вот, ну я и до этого был с ним знаком, и вот я к нему обратился, и он Почему-то с великим удовольствием. Мне даже не, не надо было его упрашивать там. Ну, для него и, и новая что работа была. Он сам взялся с таким энтузиазмом. Я ему благодарен до сих пор до сих пор благодарен за то, что он взялся без всяких условий, потому что обычно пишут опер на договор, заключить там с министерством культуры, чтобы там это оплатили композитору, либретисту там и прочее. У нас ничего этого не было, мы просто взяли и стали писать опер. Он пишет либретто, я пишу музыку, и вот так мы создали mm -hmm. эту оперу. Сколько лет у вас ушло? Ну, я вам скажу так. Если я в 1989 году стал подыскивать литературу, знакомиться э, с творчеством и жизнью э, Шевченко, и где-то в 92 -м, 1992 -м году я клавир оперы закончил. Вот он лежит как раз уже отпечатанный здесь. Вот. Но тогда он был в рукописи, естественно. Вот. И потом я еще потратил несколько лет для того, чтобы написать партитуру оперы. Потому что опера... Тогда у меня была в трех действиях, у меня во второй редакции два действия осталось. А тогда она в трех действиях. Большая опера. Оркестр я выбрал большого состава, так сказать. Вот. И, конечно, Персонажей сколько в опере? Ну, персонажей в опере... Э, много. И все они не вымышленные люди. Все это люди, которые так или иначе э, работали, Шевченко, находясь... Спилкувались. Да, да, вот Таких э, персонажей можно назвать, э, может быть, 15. Но так как у нас э, несколько у, сокращенный вариант сейчас пойдет в оперы. Э, почему? Потому что у нас нет оперной студии. Как таковой, где бы был оркестр, хор, все на энтузиазме, так сказать. Но все равно педагога, оперный театр бирижора, предложил свою сцену. И я все-таки вот благодарен Тарасу Стаповичу, что он согласился взять ну, руководство постановкой этой оперы, потому что это очень важный такой момент. Можно отказаться было и оперы бы, может, мы не ставили. Но я тут же хочу и слова благодарности в адрес ректора нашей музыкальной академии, Алексей. Алексея, Викторовича Скрипника, который вот решил, что Академия по празднованию 200-летия Шевченко должна поставить эту оперу своими силами. Ну и заодно уж, если я слова благодарности говорю, то еще хочу в адрес Николая Николаевича Пташки, э, руководителя нашей управления, начальника управления культуры, да, вот, что он тоже отозвался на наши, так сказать, вот, задумки и помог там, финансами. Вот. Ну и последняя уже благодарность в адрес руководства оперного театра, потому что оно нам представило э, зал для спектакля, для репетиций, будут костюмы, художник и прочее, прочее, потому что без них мы бы вообще не смогли бы поставить эту оперу. Вопрос к дирижеру Тарас Остапович, к вам. Вот э... Александр Николаевич только одну оперу назвал, которая была написана, которую он знает. Но вы, как многие годы проработали в оперных театрах, вы, может, еще другие какие-то знаете. Вот. Поэзия Шевченко... Да, она не могла, так сказать, <съяк> Она э, относится -э до той категории э творчества, которая всегда привабливала до себя музыкантов. Рідко можна знайти поетів, настільки заінтересувавших композиторів, пісенників і інших видів музичної творчості, але, зокрема, великих жанрів також дуже багато кантати, різні розумієте, музичні поеми, як Лисенко. Людкевич, і можна назвати дуже багато, але нам треба звернутися зараз до оперної творчості. І тут хотілося б згадати першу оперу, яка була написана ще позаминулому столітті, відомим, відомим істориком, відомою дуже людиною, греком по національності, російським е моряком, Високого рангу, а дуже великим патріотом України Миколою Аркаса, він написав першу оперу по поемі Шевченка Катерина. Це, безумовно, він був аматор більше, ніж професіонал-композитор, але дуже відчував поезію Шевченка, і ця опера до сих пір.